Замедленный YouTube, признанные экстремистскими Instagram и Facebook, которыми все равно пользуются. Россия объявила войну не только западному миру, но и здравому смыслу. Причем последнего она побеждает просто в одни ворота. У здравого смысла перед Россией шансов просто нет. Кремль тратит триллионы рублей российских граждан на войну против Украины. Многие, уверен, не сразу скажут, сколько в триллионе нулей и сколько столетий нужно работать со средней зарплатой в России, чтобы этот триллион накопить. На самом деле арифметика довольно простая. Согласно данным Росстата, но официальнее уже не бывает, средняя зарплата в России чуть больше 71 тысячи рублей. Умножаем на 12 месяцев и получаем 852 тысячи рублей в год. Теперь делим триллион на 852 тысячи. Триллион – это, к слову, число с 12 нулями. Очень грубые подсчеты говорят о том, что россиянину со средней зарплатой придется работать чуть более 1 170 000 лет, чтобы накопить триллион. Ну и, понятное дело, нужно при этом ни копейки ни на что не тратить. А теперь ответьте мне на вопрос, что такое ундециллион? Да, это тоже число, только с 36 нулями. Длинное такое число. Так вот, целый ряд российских СМИ подал в российский же суд на российскую дочку Google. И тот присудил, что Google должен платить пропагандистам неустойку в размере 2 тех самых ундециллионов. Ну или 20 дециллионов. В дециллионах всего лишь 33 нуля. Дело все в том, что из-за войны в Украине Google, исполняя санкции США, заблокировал к чертям собачьим поток информационных помоев, которые лились с аккаунтов ВГТРК, Звезды, Первого канала, ну и прочих царьградов. Те, конечно, возмутились и подали в суд. А российский, я напомню, суд сказал ай-яй-яй и обязал Google либо разблокировать кремлевские помойки, либо платить неустойку в 100 000 рублей в день. Ну а с каждой новой неделей неустойка это удваивалось. Если вдруг кто в школе пропустил уроки, где рассказывали о геометрической прогрессии, то вот он, наглядный пример. Ну а также великолепная возможность узнать, что такое ундециллион. Правда, не на практике. Google, очевидно, эти деньги никому платить не собирается, да и разблокировать каналы кремлевских СМИ тоже. Ведь американские санкции нарушать будет еще дороже. Российское отделение Гугла объявило себя банкротом. Ну и что же теперь выходит? Денежек пропагандистам не видать, как собственных ушей без зеркала. Вроде бы и да, но они надеются отобрать активы Гугла, где бы вы думали, в Южной Африке. Не удивляйтесь, я сам в шоке. Как это работает? В России еще в 2020 году приняли закон, что если иностранная компания вступает в спор с гражданином России, то гражданин России имеет право обратиться в российский суд в поисках справедливости по-русски. Даже если до этого стороны договорились, что все споры будут решать в суде иностранном. То есть еще в 2020 году Россия готовилась усердно к тому, что санкции против нее будут беспрецедентными. Ну, то есть вы поняли, что сказка о тяжелом решении начать специальную военную операцию против Украины рушится на корню. Вот Google и попал в сказку под названием «Русский мир». Чем дальше, тем страшнее. По этому же закону Москва пошла в суд дружественной пока Южноафриканской республики и будет там судиться с корпорацией добра. Точнее, пошла она в суды разных стран, среди которых, конечно же, Венгрия, Алжир, Египет, Испания, Сербия и Кыргызстан. У Google есть представительство практически в каждой стране мира. Да вот откликнулся пока только что суд ЮАР. Да и то так. Наполовину откликнулся, пока Google там себя довольно спокойно чувствует. Google при этом не просто пассивно наблюдает за исками российских СМИ, но и активно защищается и стремится сохранить активы во всех упомянутых странах, где поданы иски. Так, в августе этого года корпорация уже обратилась в окружной суд Калифорнии и высокий суд правосудия Англии и Уэльса с требованием запретить российским телеканалам обращаться в суды в зарубежных юрисдикциях. Возникает интересная коллизия судебных запретов, когда российские суды запрещают Google обращаться в иностранные судебные инстанции по поводу требований российских СМИ, ну а Google, в свою очередь, добивается вынесения иностранными судами запретов на рассмотрение исков российских компаний где-либо, кроме США. На этом фоне в Госдуме призвали россиян отключить важные аккаунты от сервисов Google и перевести на российские аналоги. Такую идею в массы бросил член комитета Госдумы по информполитике Антон Немкин. В целом, любые важные аккаунты, которые так или иначе сегодня связаны с сервисами Google, я рекомендовал бы
перенастроить. Не стоит рисковать своей конфиденциальной информацией, доверяться IT-гиганту, который давно не заботится о пользователях, подчеркнул российский депутат. Действительно, о пользователях в России заботится исключительно Роскомнадзор и ФСБ. Google так тщательно, как они, о пользователях, конечно же, нет, не заботится. Ну а пока Google противостоит российской агрессии, российский Яндекс стучит на собственных пользователей. В общей сложности с начала года перешедшая к Кремлю компания удовлетворила 80% запросов от властей о раскрытии данных своих пользователей. 29 379 из 36 540 запросов. А это подсчитало издание «Верстка». Журналисты подсчитали, что больше всего российские власти интересовались данными пользователей сервиса Яндекса из категории RideTech – 23 770 запросов, которые включают в себя такси, доставку, каршеринг и самокаты. В первом полугодии 2023 года они еще не были объединены в один раздел, но вот сейчас такси является лидером по числу запросов с 2021 года. Почти в 2 раза реже власти стали запрашивать данные о пользователях почты Яндекса. 5625 запросов в январе-июне 2023 года, ну и всего лишь меньше 3000 за аналогичный период уже этого, 2024 года. При этом уже с 1 ноября в России начал работать реестр электронных повесток. Согласно постановлению российского правительства, как раз начался второй этап внедрения единого реестра воинского учета. Реестр электронных повесток считается заработавшим, хотя в сентябре Минцифра отметила, что полноценное использование возможно будет, цитирую, не раньше 2025 года. Представитель Комитета Госдумы по обороне Андрей Картополов заявил, что пока действуют старые правила, ну а электронные повестки протестируют только в нескольких регионах. Интересно, кому же так повезет? Уж как-то больно подозрительно случилось так, что пока все выясняли, сколько нулей в ундициллионе, кстати, это больше денег, чем есть у всей России, пока тянули лотерею, кто же будет под раздачей электронных повесток, и пока сотрудники Яндекса строчили доносы на своих же пользователей, в Москве как-то совсем туго стало с интернетом. В субботу 2 ноября пользователи сообщали, что не работает ни домашний, ни мобильный интернет. Проблемы были замечены у крупнейших интернет-провайдеров. Среди них МТС, Мегафон, Теле2, МГТС, Ростелеком и Дом.ру. Ну а все почему? Да потому что у всех как-то все слишком хорошо получалось. Тут идет не то война, не то специальная военная операция, а пользователи в Москве, понимаешь, на интернет жалуются. Возомнили себя жителями первого мира. Золотой миллиард, понимаешь ли. Нет, это не я возмущаюсь, как вы, наверное, догадались. Это товарищ Гундяев возмущается. Он же патриарх Кирилл. Смотрите сами. Можно сказать, что эта проблема обнажает некие духовные язвы. Нам необходимо задуматься о причинах такого явления и спросить, не угрожают ли эти язвы нашей цивилизационной идентичности. Не свидетельствуют ли они о некоем сбое в нашем культурном коде? Нельзя веселиться. Это не по-православному как-то. Ну, а если хотите веселиться по-православному, то не сидите в ютубах, инстаграмах и тиктоках, а делайте как российские монашки. Они предлагают выпить за Сталина и прыгают через скакалку. Хотелось бы, конечно, сказать, что это нейросети такое вытворяют, что это подлый искусственный интеллект, у истоков которого, как мы помним, когда-то стоял сам Лукашенко. Ну, так он, по крайней мере, считает. Но нет, это российская действительность. Сталин, скакалки и монашки. Ну, а чего еще ожидать от людей, которые уже столько лет с центральной площади своей страны никак труп не унесут? Тут вы уж смотрите сами.
Ну а прямо сейчас поставьте лайк этому видео, поделитесь им с друзьями, а также в любимых группах и соцсетях. Подпишитесь на наш YouTube-канал, здесь много интересного, и вы точно ничего не пропустите. Ну и комментируйте, комментируйте, комментируйте. У нас нет абсолютно никаких ограничений.